У побережья Кубы продолжает буйствовать океан из-за холодного атмосферного фронта. Сильным ветром на набережную Гаваны раз за разом обрушиваются гигантские волны. В результате прибрежные районы столицы затоплены. Местные жители бродят по колено в воде, некоторые только в сопровождении спасателей. Люди пытаются уберечь от потопа личные вещи, но при этом не скрывают, что буйство стихии их завораживает. Эти волны – удивительный феномен. С одной стороны, это очень красиво, с другой – страшно видеть море в такой ярости.